На сцену приглашается Соловьева Екатерина, Республика Польша. Читает произведение Валентины Асеевой. Динка прощается с детством. Готовится к Тополиду Агапи Мария. В это утро Динка проснулась с тревогой на душе и сразу вспомнила, что сегодня воскресенье. Сегодня приедет хохолок. Надо было хорошенько обдумать, как сказать ему, что она, Динка, больше никогда не сядет на раму его велосипеда и не поедет с ним никуда кататься, ни в лес, ни в поле, ни по узенькой тропке среди моря солнечных колосьев ржи. Не будет маленьких и больших тайн, рассказанных наедине верному другу, хохолку. Тревожно, тревожно на душе у Динки. Она уже не думает о себе. Она думает, как смягчить незаслуженную обиду, как облегчить этот удар такому любящему сердцу. Ей вспоминается, как трудно было хохолку приобрести этот велосипед, и с каким торжеством он примчался на нем из города в первый раз. Теперь я буду катать тебя каждое воскресенье, заикаясь от радости, говорил он тогда. И с тех пор уже второе лето, каждое воскресенье он обязательно везет ее туда, куда она захочет. Как я скажу ему? Как скажу? Мучительно думала Динка. А в глубине террасы стоял Леня. Он решительно шагнул вперед и, поймав остановившийся взгляд Динки, увидел въезжавший велосипед хохолка. Не говори ему ничего. Слышишь? Слышу. Я все понимаю, Леня. И ты не один, нас трое, а должно быть двое. И из нас троих нельзя обмануть никого. И что ты хочешь делать? Спросил Леня. Я люблю тебя, Леня. Я так давно люблю тебя. Но сейчас уйди. Она оттолкнула его руку и пошла навстречу хохолку. Она шла, улыбаясь. И в улыбке ее была такая боль и такая искренняя нежность, что усталый, запыленный хохолок сразу ожил и стал рассказывать ей, что готовил маленький сюрприз. Я давно заметил, что тебе неудобно сидеть на раме, но я не знал, что с этим делать. И знаешь, кто мне помог? Мой батька. Мы прикрепили вот это сиденье и приварили стремена. Садись, я подержу велосипед. Ну попробуй же, попробуй. Нет, этого не нужно. Я уже не девчонка, и люди могут подумать, что мы жених и невеста. Все больше запутываюсь, говорила Динка. Но хохолок понимал ее по-своему. Так мы и скажем всем, что мы жених и невеста. Мы можем пожениться хоть сегодня, да хоть сейчас. Нет, нет, вскрикнула Динка. Ты с ума сошел? Я не сошел. Я люблю тебя, Динка. Я так давно люблю тебя. И я был бы очень счастлив. Прости, я сказала тебе неправду. Они стояли молча и смотрели друг другу прямо в глаза. Друг, обманувший, хуже недруга. Это твои слова. Ты сказала мне их тогда, когда я хотел что-то скрыть от тебя. И с тех пор мы не лгали друг другу, сказал хохолок. Да, не лгали. И я скажу тебе правду. Я не могу любить тебя, хохолок, потому что я люблю Леню. И это не сейчас, это еще давно, только тогда мы были детьми. Довольно. Я понял. Я все понял. Он поднял свой велосипед и покатил его прямо к дороге. Динка закрыла лицо руками и стала громко и жалобно плакать. «Прощай!
Прощай, хохолок, я знаю, ты уезжаешь надолго, насовсем. Когда под колесами велосипеда заклубилась пыль, Динка уже не плакала. Она смотрела за черной точкой, то исчезавшей, то появлявшейся на зеленых пригорках. Динка знала, это уходит из ее жизни друг, любящий товарищ, беззаветно преданный ей хохолок. Спасибо.